я вновь посетил эту местность любви, полуостров заводов, парадиз мастерских и Аркадию фабрик рай речных пароходов. Я опять прошептал, вот я снова в младенческих варах, я опять пробежал малый Охты сквозь тысячу арок. Предо мной река распласталась под каменно-угольным дымом, за спиной трамвай прогремел на мосту невредимом, и кирпичных оград просветлела внезапная угрюмость. Добрый день, вот мы встретились. Бедная юность, джаз предместье приветствует нас, слышишь, трубы предместье, золотой дикселен в черных кепках, прекрасный, прелестный, ни душа, ни плоть, это тень над родным патефоном, словно платье твое, вдруг подброшено вверх саксофоном, ярко-красным кашне, и в плаще, в подворотнях, в парадах ты стоишь на виду, на мосту, возле лет безвозвратных, прижимая к лицу недопитый стакан лимонада и ревет. Позади дорогая труба комбината. Добрый день, ну и встреча у нас. Да чего ты бесплотна? Рядом новый закат гонит вдали гневые полотна. Да чего ты бедна? Столько лет промчались напрасно. Добрый день, моя юность, боже мой. Да чего ты прекрасна? По замерзшим холмам молчаливо несутся борзы. Среди красных болот возникают гудки и поездные. На пустое шоссе, вылетая, пропадая в дыму редколесье, вылетают такси и осины глядят в поднебесье. Это наша зима. Современный фонарь смотрит мертвенным оком. Предо мной горят ослепительно тысячи окон, возвышая свой крик, чтоб с домами ему не столкнуться. Это наша зима. Все не может обратно вернуться. Не до смерти ли? Нет. Мы ее не найдем, не находим. От рождения на свет ежедневно куда-то уходим, словно кто-то вдали в новостройках прекрасно играет. Разбегаемся все, только смерть нас одна собирает. Значит, нету разлук, существует громадная встреча. Значит, кто-то нас вдруг в темноте обнимает за плечи. И полны темноты, и полны темноты, и покоя. Мы все вместе стоим над холодной блестящей рекою. Так легко нам дышать от того, что, подобно растению в чьей-то жизни чужой, мы становимся светом и тенью. Или больше того, от того, что мы все потеряем, отбегая навек, мы становимся смертью и раем. Вот я вновь прохожу в этом светлом раю с остановки налево. Предо мной бежит, закрываясь ладонями, новая Ева. Яркий красный Адам вдалеке появляется в арках. Невский ветер звенит заунывно в развешенных арфах. Как стремительно жизнь в черно-белом раю новостроек. Обвивается змей и безмолвствует небо героек. Ледяная гора неподвижно блестит у фонтана, вьется утренний снег. И машины летят неустанно, неужели не я? Освещенный тремя фонарями, столько лет в темноте по осколкам бежал пустырями, и сияние небес у подъемного крана клубилось, неужели не я? Что-то здесь навсегда изменилось. Кто-то новый царит, безымянный, прекрасный, всесильный. Над отчизной горит, разливается цвет темно-синий. И в глазах у борзых шелестят фонари по цветочку. Кто-то вечно идет возле новых домов в одиночку. Значит, нету разлук. Значит, зря мы просили прощения у своих мертвецов. Значит, нету зимы возвращения. Остается одно — по земле проходить бестревожно. Невозможно отстать. Обгонять. Только это возможно. То куда мы спешим? Этот ад или райское место, или попросту мрак, темнота? Это все неизвестно. Дорогая страна, постоянный предмет воспевания, не любовь ли она? Нет, она не имеет названия. Это вечная жизнь. Поразительный мост, неумолчное слово, проплывание баржи, оживление любви, убивание былого, пароходов, огни, сияние витрин, звон трамвая, далеких плеск холодной воды возле брюк твоих вечно широких. Поздравляю себя с этой ранней находкой, с тобою. Поздравляю себя с удивительно горькой судьбою, с этой вечной рекой, с этим небом прекрасных осинок, с описанием утрат, за безмолвной толпой магазинов, не жилец этих мест, не мертвец, а какой-то посредник, совершенно один. Ты кричишь и себе напоследок, никого не узнал, обознался, забыл, обманулся. Слава Богу, что я. Слава Богу, зима, значит, я. Никуда не вернулся, слава Богу, чужой. Никого я здесь не обвиняю, никого не узнать. Я иду, тороплюсь, отгоняю. Как легко мне теперь от того, что ни с кем не расстался. Слава Богу, что я на земле без отчизны остался. Поздравляю себя, сколько лет проживу, ничего мне не надо. Сколько лет проживу, сколько дам за стакан лимонада. Сколько раз я вернусь, но уже не вернусь, словно дом запирая. Сколько дам я за грусть от кирпичной трубы и собачьего лая.